Ну, я не утверждаю, я просто... Вы из полиции? Нет, мам, вовсе нет. Я из управления по борьбе с наркотиками. О, боже. У моего сына проблемы? Нет, мам, вам не стоит волноваться. Нам пора искать адвоката? Вы чего-то не договариваете о том, почему пришли и задаете вопросы о моем сыне. Миссис Пинкман, клянусь, я здесь как частное лицо. И поверьте, дела вашего сына меня не интересуют. Я хочу найти моего свояка. Его жена страшно волнуется, а ей вот-вот рожать.